Води наш. Ну, води. Блядь. Головой. Бать! Я! Макс, внимательно, Макс, не отпускай, чтобы даже не думал дальше. Наоборот, я говорю. Наоборот? Да, наоборот. Наоборот. Я слушаю точно. Ай! Сзади! Я! Прости. Да, хорош, хорош. Полтора делай. На себя. Иди, хорош, Миля. Держи, забегай твой. Ниже себя. Стоит. Ближе. Сейчас. Не заходи. Вот, пацан, заходи. Вася! Вот это хорошо! Давайте дальше, дальше, дальше. Хорош, внимательно. Поднимайте голову, смотрите, кто с кем будет играть. Номер один, бей, Макс. Уже. Да. Поправи. Подумай, Вань. Хороший. Сзади, сзади. Я сзади, Вань, давай. Да, хорош. Команда работает. Внимательно, право спина. Еще право, Макс. И лево нога. Я заберу право. Право спина. Здорово. Да, Раня. Дай, Ваня. Вашу историю было. Ну, можешь праздновать? Да вот такого все равно. Я.
Во! Андрюх, я думал, ты... Спина мешает. Да. Сзади. Еще можно, еще. Можно? Прочитал, право. Возьми. Здорово. Я веду. Он же не касался. Не трой мяч! Ходи! Вот! Миш! Сохранить можно! Сзади! Здорово! Читай пас. Играй сзади! Набирай. Еще! Я! Просто придержали. Дайте нового. Чуть-чуть сзади! Объем надо выбить! Браво, Валь, первый удар. Лена, парень, Лена, мужики. Волосы я выше. Я! Я. Право. Вань, не расстраивайся, Вань. Право два! Мой мяч! Молодец, спасибо. Парень, дома. Я с тобой. Я! Спокойно, парень. На своем месте! Не придумайте, блядь, нам не надо с касания выйти вперед. Все нормально, хороший пас. Еще. Там было хорошо. Пока не видно. Хорош! Сзади! Обойди! Лав! Отпусти, оп, я! Один! Можно ударить?
Ниже, да, Да. Право 2. Я! Внимательно. Один. Валь, хорош. Ниже, Миха! Спина уже. Сохрани, пробуй. Миша, я есть, Миха, Левый дядь. я есть, Миха! Спокойно! Под меня! Точный пас! Ваня, не право, не влево! Один. Помочь право. Последний. Дальше. Ниже. Смотри, играй, смотри. Сзади. Закрыть можно. Андрюх. Хорош! Один. Играй, Макс. Один. Понял, один. Еще будет. Вот. Ясный! Наш будет. Дальше, Макс. Есть. Вдвоем! Да, мешает просто мешать. Не, я возьму, да. Да, стали правильно. И справа твой, Миш. Да. Вот, твоя. Тихо, можно бежать. Себя! Ари! О! Сразу смотрите, кто с кем играет. Макс, слева смотришь. Антон, какой мяч? Да. Миша, внимательно. Право, Миш, куда ты побежал? Здорово, без обрезки, да? Что вы там мешали? Откройся под Андрюху. Хорош! Жестче, мама! Тимур! Играй, Тимур! Внимательно, кто с кем играет. Здорово! Один! Заюша! Да блядь! Здорово, разобрали игроков!
Дай шире. Тимур, шире. На линию. Пять есть? Есть, Я. 5 вводит. Да, Тимур. Последний. Ну, почему можно? Здорово. Здорово, на. Ей. Мать, я есть, мать! Играй, почему можно? За тобой. Я! Тебя. Хорошо. Меня нет. Че, Володь? Вова лево! Один. Лево, Смотри, вам слева, пожалуйста. Даже не болтать. Я. А сам не него, по него! Лево помогать. Вова, добегай, ты! Спокойно, спокойно! Реально? Все! Есть 5 вводим. А это помнишь, мы их пришли. Я не конечно, нехорошо, но я и вот тогда я посмотрел. Ваня, нет, Ваня. Можно, принимай. Напрягай, напрягай! Угловой. Головой. Последний, Тём. Да. Спокойно, катай, спокойно. Спасибо, ложись, глаз стоит, и все, спокойно. Андрюха, у тебя зашел, поменяй. Ваня, еще 2. Стой.
Все. О, молодцы. Там один. Да! Андрюха красавчик. Молодец! Внимательно, внимательно. Один! Хорош. Он один. Да, стоит. 15! Мешать, мама, тише играй. 15! Есть! Здорово, здорово. Давай. Под пяткой, под пяткой. Набирай. Набирай. Я переберу. Можно. Сохранить. Сколько времени прошло? Не придумайте, выбивай. Есть! Правый, правый. Сюда, давай! Здорово, попадай. Да. Сохрани свой. Сохрани Миша. Один. Пацаны, не пошли. Ну, блядь, короче здесь. Кричат! Валик. Лена. Далее! Ставь. Вводим 3. Перешай. Давай. Встань!
Даня, будет, Даня. Давайте там, быстро. Давай. Ой, здорово. Блядь, пацаны, что? Гриш, идет! Сюда, сюда. Я реально себя Один. Чуть шире, пожалуйста. Лево, шире. Да. Вот, идите, на. Ой, здорово. Пять. Вот иди. Шиш! Спокойно. Сзади. Хорош! Есть твой мяч, Мишань, твой. Да, твой мяч. О, перебирай. Тяни, Твое! Дима, Сань. Валя, ты сегодня в прайме. Помочь идет. Давай. Три идет. Давай. Один. Я выдать. Не беги за ним. Да нормально, сейчас иди. Молодцы, ребята, молодцы. Иди, Миша. Лево. И право! Влево. Вытягивай на левую, да. Ничего. Шире дай. Один. Сам сюда. Сам. Спасибо. Отдай, Мишань. Смена на нашу. Кстати, постоит. Давай, помоги. Уходи. Пока я. Я ждал. Дима в центре, да. Хороший, до конца. Твой, Вань. А там никого не Смена прошла, нет? Твой. Да. Смена уже была? Подойди, пожалуйста. Давайте не вижу. Сзади! Пошли! Я право зашел. Так, все здорово. Вов, Миша. Вов, не надо, Вов, тоже я говорю. Я левый, я самый левый. Я сюда. Я. Вот! Андрей, шире. Я лево. Кто последний? Я последний.
Я. Миша, сядь в угол. Миша, встречай. Вова уже в углу. Вова уже в углу. Разли по центру. Миша, встречай. Ваня шире, Ваня, блядь. Выше. Оп. Саня, встречай. Вот, хорошо. Маша, здорово, здорово, молодец. Да, да, я. Мужики, давайте на своей. Давай, его нету. Все, они же Конечно. Доставай такая. Я. Я. Играй, Тимур, Тимур. Лево, лево! Дай мне. Дай мне в лапу, мужики, договоритесь, кто останется. А вы там сами ведете? Алена ведет, по 3 минуты. Сейчас хватит. Ниже. Я же кричу. Я. Иди, Вов, иди, иди. Встречай, встречай. Время идет. Смотри. Над тобой. Подожди. Набирай. Сади. А ну! Да ну, Дима, здорово. на нашем смена. Сколько холод? Давай сюда. Сколько холод? Не напиши. Блядь, ты неправильно поставили. Оливье! Ну 100%. Своим собачкам кременчуцким, мальчики. Забирай, забирай. Переберите, бля! Горишь? Это лучше. Красавчик где-то. Проходи рану. Проходи рану, ну пожалуйста. Мимо рота. Хорош, Мишаня, пустые! Да. Валь, так нельзя прыгать, красный. Футбол, аккуратно. Мишаня, посмотри на наши. Забирай, Вань. Погоди.
Ходи! Я! Я тебе 5 раз сказал уйти! Вова! Вова! Можно, есть 5, будет. Сзади Влад. Набирай, Вадик. Иди, Ваня! Смена! На нашем смена. Спасибо, Вер! Спокойно, Вова, Саша. Андрюха, пацан. Ну кто справа? Блядь, да пацаны. Шире, Влад, шире, блядь. Простите. Да ты, Сань. Куда? Перед мячом, Сань. Где он не просил, проверь. Если пас пойдет, отпускай. Ваня, низко. Давай, еще. Вадя, мог бы митник забить. Да ебать, там такая выручка была, ебать, я еле попал. Попал это? Нет. Да, Виталик. Он подпустил сразу один. Играй! Два у меня, два! Влад, слева! Да нет, не слушай его, твой мяч, блядь, Влад. Макс, не пали! Я! Я есть! О, сзади Шротик! Сели на наш! Уходите, что там? Я с тобой. Убирай там. Кто по центру? Вася по центру. Саша справа. Вова внизу. Да ну далеко стоите уже, встречайте. Саня, правильно, втроем! Вот, Сань, ты. Ищи дальше, да. Хавать! Хавать! Давай, идите! Еще 40 секунд. Назад! Шика, последний! Никит, спокойно, край, Никит! Играй диагональ, не надо. Саня! Вася внизу. Уже чуть-чуть за Саню. Вова, сядь в угол. Вова, чуть ниже. Да. Сань, слышишь, да. Диагональ. Вова, смотри, спина уходит. Вова. Вадь, Не надо, мужики, растягивать вас.
Сань, пожалуйста. Чуть ниже, все. Все, Миша, сядь. Вась, спокойно. Уже хавай. Диагональ. Зайди в центр, Влад. Да, да. Да. Все, ты. Давай, Сань, спокойно. Успеешь. Спасибо, спасибо. Лена на наш. Вова, ниже! Чуть ниже, Вова, Саня, стой, Уже, да, за Саню. Вот, Вова, Миша, сядь. Уже, Санька, Вовчик, сядь, пожалуйста, Вовчик. Сядь! Перед мячом. Уже. Вовочка. Миша, сядь. Хорош. Андрюш! Спина! Андрюш! Без фола. Мешай! Пошли! Проходит спина. Проходит! Назад, парень! Давайте, пожалуйста, до конца дойдем. Гриша, ловил. Как? Или кто там ловил? Не, Андрюх, Андрюх, иди! Я последний. Все, Миша, не уходи, все тут. Иди, стань, иди. Андрюха уже может встречать, они вдвоем пошли. Вот так. Да, Андрюха, давай. Спина, Миша. Да. Спасибо. Не ты, Миша, а Виталий. Да. Виталий, не пусти. Виталий, диагональку, не пусти. Спасибо. Не вжимайтесь сильно, один повыше. Да, хавай, правая нога. Занимать! 5 секунд и смена. На наша смена следует. Куда хотите, я же не знаю. Встречай, не бросай сюда. Миша, спина. Он отходит, дай мне штангу твой. Вань, шире, Ваня. Хорош! Мужики, чуть ниже, там нос коридор. Андрюха, он там слева. Перебирай его, да. Хорош! Не надо. Не надо там, мужики, они уже вышли, не надо. Дальше, диагональка. Дальше, диагональка. Спасибо. Все, сейчас выше. Миша, держи, Миша. Да.
диагональ. Загони, загони! Умничка! Чуть выше, растянитесь чуть-чуть. Я, блядь, заезд.